감사합니다. 저와 여러분과 우리 교회는 이제 지역을 살리고 Мы с вами, наша церковь, будем спасать местность, 또 세계를 살릴 준비를 해야 됩니다. и мы должны подготовиться к тому, чтобы спасать мир. 증인이 되리라 하셨으니까요. Потому что было сказано стать, будь свидетелем. 하나님은 절대 실패가 없습니다. У Господа нет поражения. 모압이란 지역 거기에 하나님이 루시라는 제자를 예비해 놓으셨습니다. И там, где вместо Тимафта, Господь приготовил такого ученика, как Руфь. 모압이라는 지역은요 그모스 신을 섬기는 그런 우상 숭배하는 동네입니다. Но вообще эта местность была такой местности, где очень хорошо как бы занимались идолопоклонством. 창세기 13장에 아브라함의 조카 롯이 소돔과 고모라 그 현장을 갔죠. Ведь в Бытие 23 главе там говорилось о том, что племянник Лот, он пошел в Содом и Гоморру. 그 롯만 그 소돔과 고모라가 심판 멸망하고 롯만 간신히 빠져나왔죠. Но ведь этот город, он был поражен, и спасся только из этого города только Лот. 빠져나와 가지고 그날 그 조카 롯의 두 딸들이 그 아버지하고 몰래 동침을 합니다. И когда он спасся, и вот эти две дочери, которые были у него, они спали с ним. 그래 낳은 자손들 그 후손들이 모압 족속 암몬 족속입니다. И поэтому вот те дети, которые родились от этих дочерей, это колено Моавы и Ассонь. 한 사람도 복음을 들어본 적이 없는 불신자가 있는 현장이죠. То есть это такой народ, как бы народ неверия. 그 여기에 이런 룻과 같은 절대 제자가 예비됐을 거라고는 아무도 생각을 못했죠. И, наверное, никто не думал даже о том, что в этой местности будет такой ученик, как Руфь. 그런데 거기에 엘리멜렉과 나오미가 간 겁니다. Но там, в ту местность, пошел Авимелех. 그냥 이민 갔어요. Прежде он пошел, да. 흉년이 오니까 살려고 그 이민을 간 것뿐이에요. И вот так как пришел голод, и поэтому они пошли туда для того, чтобы, как бы прожить, выжить. 가자마자 안 좋은 일이 계속 생깁니다. И, конечно, они когда туда пришли, и они не успели туда прибыть, и происходили разные нехорошие дела. 남편도 죽고 또 아들도 다 죽습니다. Умер муж, и также умерли двое сыновей ее. 그 며느리 둘을 얻었는데 며느리만 남은 거죠. И, конечно, как бы она приобрела двух снох, но поэтому, так как сыновья умерли, и остались только две снохи. 과부가 셋이 남은 거예요. Вот остались только две снохи. 그 나오미가 이제 나는 이제 슬픈 여자다 이거예요. И теперь она уже думает, ой, я такая как бы горестная женщина. 나는 실패했다고 생각했습니다. И она подумала, что она поражена, то есть 내 что 인생은 она 실패했다 이렇게 생각. приобрела неудачу, и то, что ее жизнь, она неудачна. 그건 자기 생각입니다. Но это лишь только ее мысли. 하나님은 실패한 적이 없습니다. Но Господь, у Господа не было никогда поражений. 그 중에 한 며느리가 룻이에요. И вот из двух этих снох была одна сноха по 나는 어머니 имени 따라 Рут. 가겠다 이거예요. Она сказала, я останусь с тобою. 이 나오미가 하나님을 설명했겠죠. 전도했겠죠. И, конечно, это Наамиль, может быть, и говорила своим снохам как бы о Боге, может быть, она и благовествовала их. 근데 큰 며느리는 안 듣고 이 룻이 들었어요. Но старшая сноха она не слушала, а вот младшая Руфь, она слушала ее. 똑같이 복음 전했을 텐데 한 사람은 듣지 않고 한 사람은 들었어요. То есть она вроде бы она, наверное, как бы одинаково свидетельствовала о благой вести, но одна слушала, а другая нет. 어머니 하나님 나의 하나님 끝까지 어머니 따라 가겠다. И вот поэтому последняя и сказала же, я последую за тем Богом, который за твоим Богом, он и будет моим Богом. 이 사단이 12가지 전략으로 망대를 세워놨습니다. Вот сатана, он через 12 стратегий ставит башню. 그게
오래된 영적인 문제입니다. Это духовная проблема, которая давно уже есть. 이게 지금 가문에 있는 겁니다. Это есть уже в роду, в каждом роду, 사람들이 в каждом 이걸 поколении. 모르고 있죠. И люди об этом не знают. 영적 문제를 모르고 있죠. Они не знают о духовных проблемах. 그래서 전부 시달립니다. И они все как бы находятся в мучении. 시달리다가 찾아가는 게 점쟁이 무당 찾아갑니다. И потом уже они находятся в, как бы, в расстройствах, и поэтому в результате они идут куда? Они идут к шаманам. 그리고 이제 어떤 사람은 신받으러 하죠. И некоторые люди даже получают духа, принимают духа. 굉장히 많습니다, И 지금. много таких людей. 근데 이거는 드러난 문제고요. 눈에 안 보이는 문제가 더 큰 문제예요. Но эти проблемы, которые мы лишь только видим, но есть даже те такие проблемы, которые мы и не видим. 그래서 불신자는 И поэтому неверующий 결국은 망합니다. в результате терпит поражение. 왜 망하는지 모릅니다. Но он даже сам того не знает, почему он терпит поражение. 예. 우리가 한 지역을 살리려면요. 알아야 됩니다. И ведь нам надо это знать для того, чтобы спасти хотя бы одну местность. 뭘 알아야 되느냐? И что нужно знать? 이 사단의 12가지가 한 개인에게 망대를 세우고 있는 걸 볼 수 Мы 있어요. должны видеть, что сатана через 12 стратегий хотя бы в одном человеке строит какую-то башню. 그게 창세기 3장의 시작입니다. Это и с начала Бытия 3 главы. 하나님을 떠나게 만든 겁니다. Потому что сатана сделал так, чтобы 마귀가. человек покинул Бога, дьявол. 그게 원죄입니다. Это и есть первородный грех. 그래서 가문에 네피림이 온 겁니다. И поэтому в семье пришли, вернее, исполины. 그리고 바벨탑 다 무너집니다. И поэтому пришла Вавилонская башня, то есть все разрушается. 그래서 여기에 걸려 있기 때문에 자꾸 점치러 가는 거예요. И так как человек находится, как бы, так как человек связан с этими, поэтому он постоянно идет гадать. 안 되니까 또 굿하고 И как не получается, опять идет. 더 큰 신성길 나오고. Идет как бы таким мощным гадалкам, который, чтобы принимать даже принять у них какой-то дух. 이래서 요한복음 8장 44절에 완전히 주인이 마귀가 돼버린 И 거예요. поэтому от Иоанна 8:44 говорится, 44 же говорится, что ваш отец дьявол. 너희는 너희 아비 마귀에게서 났으니. Он говорит, ваш отец дьявол, и вы рождены от него. 불신자는 100% 귀신 섬기고 있어요. И поэтому неверующие, они 100% они как бы наполняются духом сатаны. 공중곳에 잡은 자를 따르고. Потому что они следуют за тем, который властвует в воздухе. 그러다가 정신 문제가 오는 거죠. И потом, конечно, в результате ему приходят духовные проблемы. 우울증, 불면증, 공황장애, 조현증 막 옵니다. И приходят разные такие болезни, как его, человек сходит с ума. 그러다 이제 불치병이 오죠. И в результате приходят неисправимые, неизлечимые болезни. 병명도 안 나옵니다. И даже нет названий таких болезней. 그러다가 죽죠. И потом человек умирает, 그리고 지옥 가죠. попадает в ад. 이게 불신자 멸망 상태예요. Это и есть состояние неверующего человека, который идет 이게 к поражению. 그대로 후손에게 전달된다. И вот это вот все точно так же, таким же образом передает нашим потомкам. 사조 팔자 운명 딱 묶여 있는 겁니다. То есть, получается, человек связан этой судьбой, восьмеркой. 자, 이 12가지 문제를 볼 수 있는 사람이 개인을 살릴 수 있고 지역을 살릴 수 있다 이 말이에요. И тот человек, который может и видеть вот эти 12 стратегий сатаны, тот может спасти и себя, и местность, и мир. 그러니까 엘리멜렉이나 나오미나 그냥 예루살렘의 베들레헴에 살았으니까 하나님을 믿는 언약의 백성입니다. И так как Авимелех и Немиль, они жили в Вавилоне, поэтому, конечно, они тот народ, который избрал Господь, эти люди. 육신적인 것밖에 몰라요. Но они вернее, они знали только лишь такое, то, что они видели, плотское. 그렇게 평생 살다 갈 수 있습니다. И, конечно, человек может как бы просто так в такой жизни прожить и уйти. 그러나 문제가 드러난 거죠. Но в этом же происходит проблема. 그 드러난 문제 때문에 너무 중요한 걸 볼 수 있는 눈이 열린 거죠. И поэтому открываются те глаза, в котором, вернее, мы можем увидеть то важное. 한국교회, 세계교회가 영적 문제를 모르기 때문에 오직 그리스도가 안 됩니다. И так как в корейских церквах или в церквах всего мира, и так как они не знают, и поэтому у них не получается только Христос. 우리가 어떻게 지역과 세계 살려야 되겠습니까? А как мы должны спасти местность или мир? 뭘 준비해야 됩니까? И к чему мы должны готовиться? 오직 그리스도 영원한 언약. Мы должны подготовиться только Христос и к вечному завету.
한 사람 한 사람이 이 오직 그리스도 영원하느냐 여기에 답이 나야 돼요. И то есть каждый человек должен получить себе ответ, что только Христос и вечный завет. 저는 하나님 앞에 기도하고 있습니다. Я перед Богом молюсь, 우리 임마누엘 안산교회 모든 성도는 오직 그리스도의 담당자가 돼요. чтобы все прихожане церкви Ансан Иммануил получили этот вечный завет. 아니 말로 그냥 뭐 예수는 그리스도 선지자 제사장 왕 이건 누가 못합니까? И, конечно, как бы любой может сказать, да, Христос это царь, священник и пророк. 그 전도할 때 선지자 제사장 왕 누가 못 전합니까? И кто не может как бы передать, да, сказать другому человеку, вот, Христос это царь, священник и пророк. 그렇게 해서 복음 듣고 영접한 사람은요. 선지자 제사장 왕 이렇게 대답하겠죠. И, конечно, если мы приводим принятие только лишь этими, конечно, тот собеседник тоже может просто ответить, а да, Христос царь, священник и пророк. 그거 가지고는 절대 이 사람 못 살립니다. Но лишь только этим нельзя спасти человека. 왜 못 살리냐? Почему? 실제 답이 안 됩니다. Потому что это не будет ответом для него. 유리 시달리는 사람한테 가가지고 선지자 제사장 왕 예수는 그리스도 이러면 못 알아듣습니다. Ведь если такому человеку, который 답이 안 находится в 됩니다. таких трудностях, если ему просто скажут, что царь, священник и пророк, то есть это не будет для него просто ответом. 그 지금 신내림 받을 정도로 지금 시달리고 문제 와 있는 사람한테요 답을 줘야 될 거 아닙니까? Ведь надо ведь давать ответ тому человеку, который сейчас находится под гнетом. 답 줄 수 있는 사람으로 저와 여러분과 우리 교회를 부르신 거예요. И поэтому Господь призвал вас и нашу церковь для того, чтобы мы могли дать ответ таким людям. 룻기는 뭐냐? 그걸 말하고 있는 И 거예요. вот Руфь, она говорила о чем? Она говорила об этом. 사사기를 넘어서 룻기로 이제 앞으로 사무엘 상하 중요한 시간표 속에 뭐가 필요하겠습니까? И сейчас уже, конечно, мы перешли Иисуса Навина, Судьи и Руфь. То есть что еще будет? 지금 우리 교회 시간표 속에 뭐가 필요하겠습니까? И теперь уже в наше время, наше расписание, что, в чем мы нуждаемся? 20년 동안 하나님이 이 교회를 인도해 오셨는데요. Ведь Господь направлял эту церковь в течение 20 лет. 과거를 끝내야 될 거 아닙니까? Ведь прошлое, оно все закончилось. 개인의 과거를 끝내야 될 거 아닙니까? Ведь мы должны покончить со своим прошлым. 그럼 개인의 과거를 끝낸다는 게 무슨 말입니까? А что тогда означает, что я должен покончить со своим прошлым? 이게 끝까지 발목을 붙잡는다니까요. Это говорит о том, что мы как бы до конца должны ухватиться за ногу. 이렇게 보세요. 끝까지 모아까지 따라와 가지고 문제가 가문의 문제가 그대로 왔잖아요. Ведь так как бы она хваталась за, как бы, можно сказать, за ногу, и поэтому она до конца шла. И эта проблема тоже перешла. 뭐가 따라왔다는 말입니까? А к чему она следовала? 이게 미국 가면 미국까지 따라오고 일본 가면 일본까지 따라오는데 뭐가 따라온 겁니까? То есть, если ты поедешь в Америку, там что-то такое американское к тебе придет, если ты поедешь в Японию, то что-то так японское к тебе как бы будет 이 눈에 안 보이는 영적 следовать. 문제가 따라온다니까요. То есть будет что следовать? Та духовная проблема, которая есть там. 그래서 아무것도 모르고 그냥 겉만 보고 결혼하거나 그러면 안 돼요. И поэтому нам не надо просто вступать в брак. А ты вот внешне что-то увидел и вступил в брак. Нет, мы должны видеть 그 내가 духовное. 지금도요 이 동네 보면요 막 길거리에 신호등에서요 뭐 애들 청년들 막 뭐 집사람 나와가지고 전도해 다른 교회 성도들 나오더라고. И даже здесь тоже я смотрю, многие из других церкв приходят и благовествуют тем молодежи, которые встречают на улице. 이게 편만 들고 있어 편말. Они лишь только как бы держат такую брошюрку. 무슨 교회에 오세요 편말 딱. Вот, приходите в такую-то церковь. 야 이제 아직도 저러고 있나 싶네. И я думаю, может, нам тоже надо так сделать. 그렇게 껍데기 가지고는 절대 이쪽에 빠진 사람들 못 건진다니까요. И если ты будешь лишь делать так, то ты не сможешь спасти таких людей, которые находятся в этих проблемах. 제가 어제 우리 박연우 전사님한테요 한 달 동안 고시원 들어갈래 그랬습니다. И я вчера нашему проповеднику Паку сказал, может, ты на месяц переедешь в Кащевон? 가겠다 하더라고요. Он говорит, подумаю. 집에 가가지고 황기현 전사님한테 목사님이 한 달 동안 고시원 들어가라는데 한 달 갖고 안 될 것 같다 그랬다네. И он пошел домой и сказал об этом своей супруге. И он говорит, наверное, одним месяцем не отделаешься. 황지현 전사님이 밤에 바로 전화 왔어요 저한테. И эта проповедница позвонила к нему, к пастору. 목사님이 우리 박연우한테 고시원 가라고 했습니까? 그러더라. И она спросила меня, вы сказали моему супругу, проповеднику Пак, чтобы он переехал в Кащевон? 근데 왜? 그랬습니다. А я спросила, что? Почему? 그래 뭐 한참 얘기하려는데 제가 좀 이따 다시 전화할게 끊었습니다. И я, как бы надо было объяснить, но я сказала, я перезвоню попозже.
지금 막 북밭이 올라오는데 뭐 얘기가 되겠습니까? Потому что, как бы, может, получается, у нее вот этот вот, как бы, ее гнев, как бы, поднимается, и потом в этот момент не надо ничего говорить. 일단 가라앉히고 조용히 기도해보라고 내가 딱 끊었습니다. И я просто сказал, вы помолитесь просто, и положил трубку. 그 하나님의 사람이니까 기도해보고 응답받고요. 오늘 얘기하더라고. 결론 났다고. И поэтому, как бы, этот человек, так как является Божьим, и поэтому он сказал, я молился, и я принял решение. 제 말 잘 들어보세요, 여러분. Вы послушайте хорошо. 고시원이라는 그 현장, 그 지역 어떻게 살려야 되겠습니까? И как мы должны спасти такие местности, вот как Кощевон? То есть, 지금 안산에 이런 고시원이 엄청 많습니다. и вот такие, как бы, комнаты, они в Ансане очень много. 우리 집사람 친구가 고시원을 차려가지고 제가 한번 가봤다니까요. И почему? Потому что, как бы, подруга моей жены, она держит вот этот Кощевон, и я ездила 한 к 사람 ней. 겨우 누울 수 있는 그런 방이 수십 개야. То есть такие комнаты, где лишь только можно спать как бы на один диван, вот в таких местах 공동 живут 화장실. люди. Туалет общий, 공동 주방. кухня общая. 누가 여기서 사냐 물어봤어요. И я спросила, а кто так живет? 대학생도 있고, Она говорит, есть студенты, 뭐 노동자도 있고, 다민족도 있고. есть разные национальности, есть такие престарелые. 근데 고민이 빠진 거. 여기에 누가 복음 전해야 되지? И потом я задумался, а кто здесь должен проповедовать слово? 답이 하나밖에 없어요. И вот у меня вышел только лишь один ответ. 누가 가야 돼. Нужно кого-то туда послать. 박연우가 딱인 것 같더라고요, 저는. И мне казалось, что это проповедник Пак. 근데 이 처자식이 있는데 Но у него есть дети. 제가 무슨 말이냐면요. И что я хочу сказать? 박연우가 가면 살리겠냐? Если туда, ну, если в Кощевон пойдет проповедник Пак, сможет ли он спасти? 저는 아직 준비가 안 됐다고 생각합니다. Я думаю, что ничего он не готов. 근데 보라는 겁니다, 이거를. Но я имею в виду, чтобы он как бы видел это. 이 사단의 12가지 전략 속에 묶여 있는 한 사람과 한 현장을 보라는 겁니다. То есть увидеть, чтобы вы увидели в одном человеке, в одном местности ту 12 стратегий сатаны, которые, 제가 в которых 전도사 때 находятся люди. И когда я был проповедником, 완전 귀신 들린 사람을 데리고 한 달 넘게 같이 살아봤어요. я жил с человеком, который действительно был бесноватым, где-то 알코올 4 месяца. 중독자 2달 살아봤습니다. Я жил в 2 месяца с алкогозависимым алкоголем. 마약 중독자 2달 И 살아봤습니다. также 2 месяца я жил человека, который был зависим от наркотиков. 그 여러분 2달 같이 한번 살아보시면요 보입니다. Если вы с такими людьми будете жить хотя бы месяц-два, тогда вы увидите их состояние. 지금은 제가 7년 동안 유학생 같이 삽니다. И сейчас я уже где-то в 7 лет я живу вместе с молодыми. 여러분은 자녀들과 가족들과 수십 년 같이 살아보셨죠. Ведь вы сами же тоже жили уже сколько лет живете со своей семьей, со своими детьми. 이게 보입니까 안 보입니까? Вы видите вот это вот? 드러난 건 진짜 드러난 거고 안 보이는 게 있어요. Есть то, что проявляется, а есть то, что не проявляется. 그게 영적 문제라니까. Это духовная проблема. 영적. 부부간에도 문제가 있습니다. И даже между супругами есть проблема, 서로 다릅니다. потому что они разные между собой. 서로 이해하지 못하는 게 있다니까요. Бывает тогда, когда они не понимают друг друга. 저도 결혼할 때요. 결혼하기 전부터요. 고민했던 게 있고 결혼할까 말까 이 문제 때문에 갈등했던 것도 있고 결혼하고 나서 후회한 적도 있고. И ведь я тоже, как бы, до брака тоже думал, вступать мне в брак или нет, о многом чего задумался. А когда уже вступил в брак, я уже было такие моменты, когда я жалел об этом. 근데 결국은 뭐냐니까요. Но результат какой? 이게 창세기 3장이요. Бытие 3 главы. 이 창세기 3장이 가문으로 Вот это род, который идет с 이 Бытия 3 오래된 главы. 가문의 가정의 성장 배경 속에 지금 드러난 거예요. Это все оно происходит от рода, который идет из рода в род. 그러니까 서로 대화가 안 되는 것처럼 보이지만 그럴 수밖에 없는 깊은 오래된 숨겨진 문제가 있어요. И вроде бы как бы есть такое, что я не могу с ним общаться, но есть то, что как бы в нем было уже давно сокрыто. 그거를 이해를 못하면은 개인을 살릴 수가 없다니까요. И если ты не поймешь это, то ты не сможешь спасти человека. 자꾸 판단을 한다니까. То есть постоянно будешь судить, осуждать.
그래가지고 어떻게 살리겠으면 유대인은 절대 전도 못합니다. И поэтому как ты сможешь спасти? Поэтому иудеи тоже не смогли спасти. 이게 진짜 보이면 오직 그리스도만 할 수 있다. И если ты действительно увидишь это, то ты сможешь сказать, что только Христос. 그걸 보라는 거지. Я хочу сказать, чтобы вы видели 지금. это сейчас. 그걸 지금 봐야 되지. Это сейчас надо увидеть. 그걸 한번 보면 평생 응답이에요. Если ты один раз увидишь, что это будет ответ тебе на всю 왜 жизнь. 유목사님을 무속촌으로 보냈습니까 하나님이? И почему Господь пастора Рю отправляет еще куда-то? 40년 전에 본 그 현장을 지금도 말씀하고 있었잖아요. Потому 들어와 что 선교. он и говорит о тех местах, которые он видел еще 40 лет назад. 지금 전 세계 보고만 하는데 굉장히 중요한 불신자 상태 그 메시지가 그 현장에서 나온 거 아닙니까? И ведь слово, которое он сейчас передает по всему миру о состоянии неверующего, ведь оно исходит оттуда. 호세아 선지자가 선지자라고 폼 잡고 하나님 말씀 대언하면 현장에 살겠습니까? Если там из Сухоти это выйдет миссионер, то если он не будет это видеть, он разве спасет ту местность? 목사라고 폼 잡고 설교하면 성도가 살고 현장에 살겠습니까? Если ты вот стал уже пастором и как бы будешь говорить, вот я пастор, и будешь проповедовать Слово Божие, ты разве сможешь спасти этим человека, своей 성도님들이 должностью? 아 우리 목사님 설교 좋아 그러고 가고 그렇게 말하고 사람 데리고 올 수 있겠지만은 현장은 못 살립니다. И, конечно, прихожане, если будут говорить, о, наш пастор хорошо передает слово, может быть, они могут это слово передавать людям, но они не смогут спасти местность. 호세아 선지자가 모르고 있으니까 창녀 고멜 그 창녀를 아내로 붙인 거예요. И поэтому, так как миссионер не знал об этом, и поэтому к нему присоединили человека. 아, 나는 진짜 그 선지자 호세아를 보면서요. 하나님의 백성이 하나님을 아는 지식이 없어서 망한다. 이 메시지 보통 메시지 아니에요. И я вот смотря на миссионера Хосию, я думал, как бы это непростое слово. 그리스도 모르기 때문에 망한다 그 말입니다. То есть говорит о том, что так как не знают Христа, и поэтому они терпят поражение. 호세아 선지자한테 그 메시지가 나온 거라니까. То есть вот это слово, оно выходит и от миссионера Хосия. 근데 자기 문제를 모르는데 어떻게 그렇게 말합니까? И как бы если ты не знаешь свою проблему, как ты можешь говорить об этом? 그래서 여기 사도행전 1장 7절 보면요. 데오빌로요 그래요. И как, если посмотреть Деяния, вот сегодня первую главу, там говорится Феофил. 의사 누가가 데오빌로한테 보낸 편지죠. Первую книгу, которую написала к тебе Феофил. 여러분이 전도하기 위해서 기도하고 있고 전도하기 위해서 활동하고 있는 지역과 사람이 있어야 됩니다. И для того, чтобы вам, если вы молитесь за какое-то место для проповедования Слова Божия, тогда вам нужен человек и место. 여러분이 지금 있는 그 지역 사는 지역이나 직장이나 학교나 또 만나는 사람이 이게 없으면은 전도하고 관계 없어요. И если у вас в той местности, где вы живете или работаете или учитесь, если вы не будете находить как бы человека, который бы познал благую весть, тогда как бы у вас нет желания к этому. 해 받으신 후에 И после 십자가에 죽으신 거죠. После того, как он умер на кресте. 왜 하나님이 십자가에서 죽으셔야 И 됩니까? почему Господь, Он должен был умереть именно на кресте? 피 흘리고 죽으셔야 됩니까? Он же ведь должен был пролить кровь. 피 흘림이 없이는 죄사함이 없고 피는 육체의 생명이 피했기 때문에 피는 그 죄를 속하느니라. И почему? Потому что без пролития крови не будет жизни, и поэтому Он должен был пролить свою кровь. 40년 동안 피제사 드려도 모릅니까? И даже если вы в течение 40 дней как бы будете проливать кровь, вы что-то узнаете? 왜 예수님 십자가에 죽으셔야 됩니까? Почему Иисус должен был умереть на кресте? 인간의 문제가 하나님이 오셔서 죽어야 될 만큼 심각하다니까요. То есть это почему? Потому что очень как бы важно и из-за того, что люди, они находятся в этих грехах. 이 문제에 빠져 있는 사람이 안 보이면 이 문제가 안 보이면 복음 전할 이유가 없어요. То есть если мы не будем видеть эту проблему, то ей не нужна причина проповедовать благую весть. 그걸 보라는 거지. Я поэтому говорю, чтобы вы видели эту причину. 그리고 부활하셨죠. И потом Иисус воскрес. 왜 부활하셨습니까? Почему? 사망의 세력을 잡은 자 마귀를 없이 하시고 Для того, чтобы разрушить дела дьявола, который действует в воздухе. 하나님이 오셔야 되고 죽으셔야 되고 부활하셔야 된다니까. То есть Господь, Он должен прийти, умереть и воскреснуть. 이 사단의 권세를 마귀의 일을 멸하신 분 오직 그리스도밖에 없습니다. И только Христос может разрушить вот эти дела дьявола, которые есть. 그래서 정말
그리스도 아니면 안 된다. И поэтому, если не Христос, то ничего не получится. 이 사람을 준비해야 돼. И поэтому вот такого человека надо подготовить. 이 사람이 이제 기도할 수 있으면 되는 겁니다. И теперь этому человеку лишь только надо молиться, подготовленному человеку. 그래서 40일 동안 집중하신 겁니다. И в течение 40 дней ему надо сосредоточиться. 그리고 10일 동안 저녁 기도에 힘씁니다. И где-то в течение 10 лет ему надо молиться 여기에 с постом. 응답이 온 겁니다. И потом придет, вернее, ответ. 증인이 된 거죠. И он станет свидетелем. 그리고 나서 И после этого, 내가 있는 현장, там, где нахожусь я, 그 지역에 전도 망대가 세팅이 돼야 됩니다. то место, где я нахожусь, и там поставится именно система благовестия. 이게 마가의 집입니다. Это горница Марка. 예루살렘의 마가의 집. В Иерусалиме горница. 요 마가가 예루살렘에 살고 있는 이 마가가 이걸 딱 То есть 체험. этот Марк, который жил в Иерусалиме, он знал об этом и сделал это. 한 사람 한 사람이 정말 복음 가지고 기도하면요. Если мы 이게 딱 действительно 세팅이 된다. за каждого человека, если мы будем молиться, тогда у нас поставится вот эта система. 자, 드디어 여기에 오순절 응답이 온 겁니다. И тогда придет ответ Пятидесятницы. 6월절, 오순절, 수장절 이게 성취된 거죠. То есть оно свершится Пасха, день Пятидесятницы, день Кущи, день Благодарения. 언약궤 따라간 것처럼 말씀이 성취된 거죠. То есть точно так же, как мы исследуем за заветом, слово, оно будет совершаться. 광야의 성막처럼 현장에 교회가 세워진 거예요. И точно так же, как в пустыне совершилось, то точно так же и совершится у нас. 드디어 전도의 문이 열린 겁니다. И потом в результате откроются двери благовестия. 3,000 제자가 일어났습니다. И вернее, встанут 3000 учеников. 그 흑암의 우상의 망대, 종교의 망대, 예루살렘에 변화가 일어났습니다. И тогда изменится так же, как в Иерусалиме, все вот эти идолопоклонства. 제가 우리 지금 박연우 전사 가정을 얘기한 게 아니고 이 현장에 어떤 현장이든 여러분이 있는 모든 현장에 될 수밖에 없는 절대 조건이 세팅해야 된다. То есть я не хотел сказать что-то такое именно о семье проповедника Пак. Я просто хотел сказать, чтобы вы в каждой местности, в каждом человеке должны поставить вот эту систему места. 오래된 문제입니다. Это давнишняя проблема. 그리고 오래된 문제가 아니고요. 영적 문제입니다. И давнишняя проблема, и духовная проблема. 여기에 오랫동안 망대가 된 겁니다. Вот здесь уже вот поставлена вот эта башня. 절대 해결 안 됩니다. И как бы нет разрешения этому. 그래서 전부 시달리는 겁니다. И поэтому все люди находятся в конфликтах. 지금 무지하네요. 하나님은 저와 여러분을 통해서 하나를 하기를 원하시는 거예요. И 한 теперь 가지. Господь через нас с вами хочет сделать одно. 그게 뭡니까? И что это? 올바른 복음 운동을 하기를 원하신다. Он хочет, чтобы мы вели правильное движение благовестия. 그래서 우리가 뭘 준비해야 И 되겠습니까? поэтому к чему мы должны готовиться? 이제 후대와 렘넌트를 키워야 되죠. И теперь мы уже должны взращивать наших потомков, наших ремнантов. 또 제자를 키워야 되겠죠. И мы должны взращивать учеников. 그리고 말씀 운동이 일어날 수밖에 없는 시스템을 딱 준비를 해요. И тебе надо подготовить ту систему, где обязательно будет проповедование слова. 한마디로 말하면요. Если сказать 사람을 одним 준비해야 словом, 돼요. мы должны подготовить человека. 사람을 준비해야 돼요. Подготовить человека. 제자를 준비해야 돼요. Подготовить ученика. 그러니까 여러분이 결단을 하셔야 됩니다. Вы должны принять решение. 지금 여러 가지 문제, 어려움, 하나님은 실패가 없습니다. И, конечно, как в разных проблемах сейчас, в которых мы живем, но у Бога нет поражений. 그래서 나는 정말 전도만 하겠다. И поэтому надо принять решение, что я буду лишь только благовествовать. 오직 그리스도만 말하겠다. Буду говорить только о Христе. 그 하나님 그렇게 나를 지금 인도하셨다. 여기에 대한 확신을 갖게 되시기 바랍니다. И я желаю, чтобы вы имели уверенность в том, что Господь будет направлять вас. 그래서 그냥이 아니고요.
Не только это. 오늘의 말씀을 준비한다. И сегодня надо подготовить то слово, которое нужно на сегодня. 오늘 여러분이 말씀을 붙잡으셔야 돼요. И сегодня вы должны ухватиться за Слово Божие. 그리고 오늘 하나님이 주신 힘을 얻으셔야 И 돼요. также сегодня вы должны приобрести ту силу, которую Господь подготовил. 그럼 오늘 하나님의 구원의 역사가 보인다. И сегодня тогда Господь покажет вам спасение, 그래서 이게 действие спасения. 전 교인이 이 속으로 들어가야 돼요. И поэтому все верующие должны войти в это. 이게 중요한 전도의 준비 캠프의 발판이에요. Это важная подготовка кемпа на благовестие. 초대교회 플랫폼. 가난하고 무능하고 아무것도 아닌 사람들이요. 이게 딱 된 거예요. И у человека, который как бы может быть ничего нету, там нищий или немощный, но все же он может и приобрести вот это. 거기에 하나님 문을 여시는데 Потому что Господь открывает в этом двери. 지역이 보이고요. И Господь показывает место, 한 나라가 보이고요. показывает одну страну. 예루살렘, 온 유대, 사마리아 전 지역에 말씀문이 싹 세팅이 되는 거예요. И тогда слово, оно будет слово системы в всей Самаре, Иудеи и даже до края земли. 전도 운동이 일어나죠. Тогда будут происходить движения благовестия. 그리고 세계 선교의 문이 열립니다. И откроются двери миссионерства во всем мире. 이게 5가지 흐름입니다. Это есть 5 течений. 이번 40 집중이 이 5가지 흐름을 찾는 거예요. И вот сейчас, когда мы ведем, вернее, вот это 40-дневная сосредоточенность, для чего? Для того, чтобы вы могли увидеть эти 5 течений. 감사하죠. И действительно благодарен. 내가 한 사람 한 사람을 특히 우리 교역자나 중요한 사람들을 가지고 생각하고 있는 24 기도가 있습니다. И у меня есть молитва 24 часов за каждого человека, то есть именно за кого-то там. 근데 И в церкви, и за церкви. 완성된 게 아니잖아요. И, конечно, это не все как бы совершается. 그렇기 때문에 문제, 갈등, 사건 계속 올 수 있죠. И, конечно, могут прийти также и проблемы, какие-то конфликты. 근데 우리 성도님들이 저를 이해하고 기도해 주셔야 된다. Но и поэтому вы, прихожане, должны понимать меня и молиться за меня. 저는 훌륭한 설교가가 아니고 그런 목사가 되길 원치 않습니다. Я не хочу там стать каким-то знаменитым пастором, который хорошо проповедует. 저는 여기에 있는 사람들을 살리는 전도 운동을 하기 위해서 부르신 거예요. Я хочу лишь только призвать вас для того, чтобы вы могли вместе со мной спасти именно таких людей, которые находятся в этом 내가 состоянии. 오늘 황기현 전사님이랑 박연우 전사님 둘이 불러서요. И поэтому я сегодня призвал семью проповедника ПАК. 둘 중에 하나 결정해요. Вы примите как бы два решения. 내가 하라는 이걸 이해하고 내가 앞으로 언제 어디서 부르든 이걸 위해서 부른다는 사실 이해하고 결정하고 결단하고 따라올래? 아니면 그냥 목사, 전도사, 목사, 담임 목사, 교역자, 직원 요 수준으로 내가 그렇게 대해줄게. И поэтому я им сказал, вы поймите меня так, и вы хотите, как бы выбирайте два варианта. Либо вы хотите в любое время, когда я вас призвал, чтобы вы пришли и последовали за мной, или вы просто хотите иметь отношения как между пастором и служителем, пастором и проповедником. 할 수 있어요. Можно так сделать? 예. 그냥 딱 수준, 그 성과에 딱 지키고. То есть просто такое положение 대할 수 между 있어요. нами, что там пастор и проповедник. 감사하죠. 둘이 뭐 어제 이미 결정하고 결단했다 하더라고요. Но они сказали, конечно, я благодарен, что они сказали мне о том, что они уже вчера как бы побеседовали между собой и приняли решение. 그 황기현 전사님이 감사하더라고요. И я действительно благодарен проповеднику Хван. 그러니까 이제 이런 부분이 이해가 안 되면요, 진짜 전도 운동을 계속하기 힘들거든요. Если вот это не поймете, то будет тяжело вести именно проповедование, благовестие. И не только это зависит от верующих. 우리 장로님들하고 저하고 관계가 딱 그 수준까지만 딱 지키는 정도 되면요, 그렇게 할 수 있습니다, 저도. И, конечно, точно так же, если мы можем соблюсти лишь только такое отношение там между пресвитером и пастором, только такие отношения. 뭐 듣기 싫은 소리 안 하고 뭐 어느 정도냐, 뭐 상식선 산에서
이렇게 할 수 있어요. Может говорить там лишь только о том, о чем хотят услышать. 그렇게 해가지고는 한 지역과 세계 살리기 힘듭니다. Но с такими мыслями и с таким идеологией то нельзя, невозможно будет спасти ни одно место и мир. 그렇게 해서 많이 모인들 사단이 절대 두려워하지 않습니다. И даже будет много собираться, сатана тоже не будет этого бояться, чтобы если будет большое сборище. 실제 이 시달리고 고통받는 사람들을 살리고 이 사람들을 제자로 세워서 전도운동 재생산하려면요. И для того, чтобы 확실한 망대로 세워야 됩니다. надо поставить уверенную башню для того, чтобы спасти именно таких неверующих людей, которые мучаются, которые находятся в каких-то страданиях. 저 여러분이 무너지지 않는 절대 망대로 세워지게 되실 주 여러분 축복합니다. Я во имя Господа желаю, чтобы вы поставили такую башню, чтобы она не могла разрушиться. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님께 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 우리 임마누엘 안산교회가 지역과 세계 살릴 준비가 되게 하옵소서. И помоги, чтобы церковь Иммануил Ансан, она была подготовлена спасти местность и мир. 예수 그리스도의 이름으로 기도합니다. Молимся во имя Иисуса Христа. 499장입니다.